Как склеить линолеум своими руками. Всем привет! Вы на канале Чертог мастеров. Несмотря на появляющиеся в последние десятилетия новые напольные покрытия, линолеум все так же остается популярным. Хорошо, когда площадь комнаты позволяет положить один кусок, а вот если по какой-то причине это невозможно, возникает проблема соединения стыков. Давайте разберемся, как склеить линолеум в стык. Способы соединения линолеума. Наиболее часто для соединения краев линолеума применяют такие способы. Крепление с помощью двухстороннего скотча. Способ простой, дешевый и легкий в исполнении. К обратной стороне краев линолеума приклеивается полоска двустороннего скотча. Постепенно снимая защитную полоску с противоположной стороны скотча, приклеивают обе полосы к основанию пола. К сожалению, соединение получается ненадежное и видны места стыковки отдельных листов. Придавливание шва порожком. Такой способ удобно применять на стыке комнат. Он прост в исполнении и дает надежное соединение. Порожки выпускаются из разных материалов. Они могут иметь разные размеры. К сожалению, цветовая гамма таких порожков небольшая. Кроме того, такой порожек немного выше уровня пола, что может создавать определенные неудобства. Горячая сварка линолеума. Соединение линолеума горячей сваркой требует специального инструмента. Такой способ может быть применен для сварки промышленного линолеума, но не подходит для бытового класса. При горячей сварке достигается температура 4000 градусов Цельсия, и бытовой линолеум просто начинает плавиться и деформироваться. Холодная сварка линолеума. При использовании этой методики стыки линолеума склеиваются с помощью специального клея. Это идеальное соотношение простоты, невысокой цены и надежности соединения. Как видите, каждый из этих способов имеет свои достоинства и недостатки. Наиболее простой и вместе с тем надежный способ – это холодная сварка краев линолеума. Холодная сварка для линолеума. Для склеивания швов линолеума методом холодной сварки используют специальный клей. Состав этого клея такой, что он в месте нанесения начинает растворять материал покрытия, а после отвердевания образуется сплошная поверхность. Клей для стыков линолеума выпускается трех типов. Тип А. Этот клей предназначен для сварки маленьких стыков. Он имеет жидкую консистенцию, благодаря чему прекрасно проникает в мельчайшие щели. Такой клей используют для мягких покрытий. После склеивания вы не увидите шов. Определить его наличие можно только на ощупь. Такой клей незаменим на покрытиях с рисунком или узором. Тип С. Консистенция этого состава намного гуще, поэтому его можно применять для швов или трещин шириной до 4 мм. Заполняя стык, такой клей образует шов, который крепко соединяет полотнище. Клей типа С может с успехом применяться не только для сварки новых покрытий, но и для ремонта старых, растрескавшихся покрытий. Тип Т. Этот клей применяется реже двух предыдущих, так как для его использования нужны специальные навыки. К тому же клей типа Т высокотоксичный, что следует учитывать при работе. Такой клей применяют для сварки ПВХ покрытий на полиэстеровой основе. Работа с таким материалом требует определенной квалификации. Для работы, кроме клея, вам потребуется длинная металлическая линейка, нож строительный, двухсторонний скотч, широкая малярная лента или скотч. Поверхность пола перед укладкой линолеума очищают, при необходимости ремонтируют и выравнивают. Если линолеум мягкий, то прежде всего его необходимо выровнять. Для этого покрытие раскладывают в комнате на 1-3 дня. Если необходимо состыковать край листа, то проблем обычно не возникает. Для формирования ровного края у отрезанного листа необходимо уложить два листа с небольшим нахлестом. При помощи линейки проводится разметочная линия. Не убирая линейки, по этой линии проводят строительным ножом, стараясь прорезать оба листа. При таком отрезании края идеально стыкуются. Обрезанные полотнища кладут на постоянное место и фиксируют к основанию пола двухсторонним скотчем или клеем-мастикой. Клей холодная сварка вступает с материалом ПВХ в химическую реакцию, поэтому важно не допустить попадания клея на поверхность линолеума. Специалисты рекомендуют наклеить вдоль шва малярную ленту или обычный скотч. Затем ножом прорезается борозда вдоль стыка. В полученный разрез и заливается холодная сварка. Сняв через некоторое время скотч, вы убедитесь, что шва практически незаметно.
После полного высыхания клея, обычно производитель указывает 24 часа, возможные наплывы лишнего клея аккуратно срезаются острым ножом. Для покрытия толщиной 3 мм тюбика объемом 60 мл хватит приблизительно на 25-30 погонных метров. В зависимости от качества выполняемой работы это значение может немного изменяться. Ремонт пола с помощью холодной сварки. Если стыки линолеума в вашей квартире разошлись, появились трещины и разрывы, но вы не планируете в ближайшее время полностью менять напольное покрытие, то холодная сварка поможет отремонтировать такой пол. Такой ремонт можно выполнить самостоятельно. Для решения этой задачи необходимо взять клей типа С. Он имеет более густую консистенцию, чем марка А. С помощью такого клея можно отремонтировать более широкие стыки. Порядок действий в этом случае аналогичный склеиванию нового покрытия. Необходимо тщательно очистить места, подлежащие ремонту, от мусора и пыли. После этого закрывается пол вокруг стыка или трещины малярной лентой. Шов заполняется клеем. После высыхания шва наплывы клея подчищаются острым ножом. Магазины продают клей для холодной сварки в упаковке по 100 мл. Этого количества вполне достаточно для ремонта или укладки пола в большой комнате квартиры. Поэтому по цене такой способ сварки листов напольного покрытия можно считать вполне экономичным. Следует учесть, что обрабатывая стыки линолеума, необходимо соблюдать технику безопасности по работе с агрессивными веществами. Работы необходимо производить в респираторе, чтобы защитить от паров клея дыхательные пути. При попадании клея на тело необходимо промыть участок кожи большим количеством воды и срочно обратиться за медицинской помощью. Надеюсь, вам понравилось это видео. Напишите в комментариях. Подписывайтесь на канал и включайте колокольчик. Что, мы уже не снимаем? Заходи к нам почаще.